Внутрь и замер, так как увидел дохлую мышь. Он взял ее за хвост и выкинул за окошко. За окном в ночной прохладе она быстренько пришла в себя, огляделась по сторонам и подсокала по направлению к полю. Неожиданно на перерез пробежали 10 охотничьих собак, а за ними следом гурьба охотников. Испуганная дичь. Шум крыльев разорвал тишину, царившую вокруг. Это Винни-Пух учился летать. Когда Пятачок увидел это, его розовые ушки стали синими. Пятачок рассмеялся от счастья. А потом высоко подпрыгнул, он шлепнулся в душу. Он больно ударился попой и заорал. Как